Надь, сахватываю? Ах, сахватываю, сахватываю. Если вы записывались на прием, то такого быть не могло, чтобы вас не записали ко мне на прием. Скажу, Можете если... подойти ко мне, пожалуйста, продиктовать свой номер телефона, Не знаходиться. Приміщення, яке було під танці відведено, в якому зеркала від полу до потолка, в якому станки розділено на чотири частини, в якому проводяться будівка, пісороплетіння. Але в той час, коли ти туди заходиш, жодного разу тобто, ну, немає пріоритету, ну, немає кому. Ну, Скажите, пожалуйста, как тренера фамилия? Тренера, который занимался, инструктора. Нет, фамилию мне просто для того, чтобы я четко... Понимался. Так я же вам сказал, дайте мне свой номер телефона, вы сказали не дам. Я вам говорю про человека, который занимался с вашими детьми, для того, чтобы я мог идентифицировать тот кружок, о котором вы говорили.

в Дарницькому районі, щоб нам дітей не було, не было куди возити в Дніпровський район до чорта на куличку. Ми сьогодні вимушені його За ну вот это, а что, вы, вы, же, думаете, не Для того, чтобы, для того, чтобы понять, для чего мы здесь собрались, необходимо выслушать. Мы уже увидели. Мы увидели и потеряли сознание. Вот как-то. Да? Вот ну, подивиться, в этих вы вот, распоряжениях, все на свете, все это, что мы выступаем, и все нас отправляют. Где знаете, в чем дело? Если мы, говорим, если мы с вами говорим про гурток Михалышина, да. то вопрос заключается в том, что Халышина хотела получить аренду этого помещения. Я понимаю, что вам все равно, но это не все равно для системы гуртков в Далинском районе. Почему? Потому что для того, чтобы получить... Вы просто вставили, людям. Смотрите, если у нас есть вопрос по Ахматовой 2А, если у нас есть вопросы по этому кружку, я прошу, давайте после того, как мы с вами закончим сегодняшнее мероприятие, останутся те люди, которым интересен только этот вопрос, Спасибо. и мы с вами... Ну, потому что мы собрались здесь сегодня немножко для другого дела.

в которых находятся бесплатные кружки по системе центра подростковых клубов по месту проживания. Эти помещения в аренду не сдаются. Просто... Та проблема да, есть бесплатные, есть платные да, услуги. Но а, почему мое опес работают? Те кружки, которые есть в системе подростковых клубов Дарницкого района, каждый из них выводится. И вводятся в график работы по мере необходимости дайте и по... Дайте. Ну что значит дать это примещение? Дайте примещение в Я вам еще раз говорю, подростковые клубы в аренду не сдаются. Да, подростковые, будь да, это примещение. Уже в Киеве много денег, вот в КНДА много денег, и вам не нужны деньги от аренды, да, какого-то примещения. Мы там, родители, там, сгодны сделать ремонт в том примещении. Давайте обсудим этот вопрос. Со мной, смотрите, со мной Давай. на эту тему никто не разговаривал. Давай. Давай. Точно так же тоже Михаил Михаилишина и тот, та проблема, которая была в прошлом году. Да, я не был в прошлом году главой администрации, и я не занимался этим вопросом. И Это абсолютно неправильно, когда кто-то таким образом... Вы понимаете это первое, что а, Я, я до мамы. Вы лично каждое питание в Дарнинском районе развязываете, или у вас есть система э, департаментов, поддепартаментов, насколько я знаю, по структуре Дарнинской администрации целая куча департаментов, которые занимаются определенными питаниями. І я впевнений, що ті самі люди, які працювали 2-3 роки назад і сьогодні працюють ті в департаменті, не вже вони не в курсі в суті питання. Певно, вони вам доповідають 2001, про ситуацію. До 2001 року Марія Михайлішина працює. Якщо ви нам вкажете, що кружок або територія, або там, приміщення не здається в арін, на яких умовах воно передається это помещение не передается в аренду, потому что есть бюджетная установка, которая называется Центр по работе с детьми за месяц проживания. Это бюджетная установка. Мария, если вы знаете это, рассказывайте всем. Зачем тогда вы мне задаете вопросы, если вы не даете возможности на них ответить? Я вам я вам еще раз говорю, если вы записывались на прием главе администрации, то такого не может быть, чтобы вы не попали ко мне да, ну перестаньте. Такого не может быть просто, потому что этого не может быть. Смотрите, давайте тогда мы с вами. Давайте мы с вами еще раз. Завтра.

Если, на это есть такая возможность, конечно. Смотрите, я вам еще раз говорю, давайте мы все-таки разделим... Так, значит, должен, Вы знаете, вы простите меня, пожалуйста, наверное, вам нужно встретиться как-то самостоятельно. Конечно. С вами. Почему? Потому что, Без как-то, обязательно в обязательном порядке вами, встретиться. Потому, меня волнуют другие вопросы. Я с этого начал. Так мы Понимаете, есть танцевальный клуб, есть танцеватый клуб. Замечательно. Нету У а вас в Шарковском районе есть куча, в Выскажу что? А там я выйдем а там. Я. И, вот, и в... 100, что? что? А а я думаю, он у вас уже три года. Я его уже купила. Давайте я еще раз говорю, для того, чтобы просто поговорить и покричать, мы можем это сделать здесь. Если мы хотим с вами решить эту проблему, то давайте тогда я позову, жму иду, вы позовете Михаишеву с кто вами кто и с родителями, те, которые хотят, чтобы там был. Так <говорит> вы <говорит> <говорит> так а, вы же разумеете, что так, нет, а давайте что еще. Хоча стоит, а все так Давайте, давайте с вами договоримся на завтра. Мария Михайловна, давайте мы с вами договоримся на завтра на 15.30. Получится у вас? Вы пригласить Михаилишину сможете? Есть у вас там?

с... Не будет, не будет. И вот сказали, что сказали, что есть пейс, Дай,